Сейчас порывем скипов, как я типа лицо Короче, разгуплился в том боканическом саду, Синовка Млакер, ну знаешь, я какие раньше, ты как-то в фильмах бачил. Подходишь, ты кидуешь деньги, там выбираешь, он тебе выпадает, ты постоянно, висит, как я договор на каких-то кличках. Я знаю, что объясняю максимально тупо. Может быть, что-то понял, может быть, нет. Короче, вот эти вот вафельки, все нормально. Пошел в другие автоматические штуки. Поебалово на меня, конечно, ну ничего. Уже как раздупился, это просто жупало. И вам приятного аппетита. Думал купить вагину, но я все воды, пока тут ходил в поилках, как поилках обычный. Сейчас мне 20 где-то, 25 даже. Короче, мы все сгибались. У нас целый кулек для шеи. У Сани э, два соуса, вот не сделал. у нас целый пакет. Ты не ну, купил? Вот. Нет, на А сам вахуя? Нет. Вот, а, нет, ты не знаешь. О, сзади нас. А, okay, я сниму тогда. Наверное... Ой, блядь. Сыгание. О, да. О! Да. Так бы ждали своего компаньона. Так, подержи. Да, я сесть хочу. Бабушка. Бабушка? Да. Ну, бабушка. Ну, мы все вместе: бабушка, дедушка, мама, пес и мы вдвоем. Нет, в вдоль... двух там как Я мама и Дима в вдоль... одной, бабушка, дедушка и пес в вдоль... другой. Это не девять девять на 9 метров. Да. Не, у бабушки детской комнаты появился. У меня двух мест, но а там для двоих местов хоть нормально. А где следующие магниты положил? Миша. Все. Друзья, пожалуйста, подходите все сюда, сейчас выйдет магниты интересные. Ладно. Приходите все сюда. Когда уже все пойдут? Постоянно. Постоянно. Можно постоянно. Постоянно. Можно постоянно. Хорошо. Сейчас я приглашаю на эту сцену. Видите, это наш лад-экран. И э, кто самый смелый сейчас выйти сюда, представить первое свое блюдо. А, ладно. А, я ничего не готовил. Да? Бывает, что люди смотрят и видят. И ты видишь какой образ. Потому что, наверное, это правильно. Там неправильно. Вот. Вот выступать, прощать, там, да, влюбляться, свои отношения. Идеальные, да? Идеальные, да? То есть ну, наши, наши с вами мировоззрения что-то формируют, правильно? Mm -hmm. Да. да? И вот эта, модель называется Голливудская модель. То есть то, что мы видим в мире, в фильмах, очень классно это показывать. И как часто, да, я разум любой фильм, как каждый себе сейчас представьте, здесь какие-то романтические отношения. Титаник. Титаник, прекрасный вариант. Обожаю, например. то есть, смотрите, люди, э, что мы должны найти этого идеального человека. Вот, э как будто бы... А, нет, можно просто слушать фильм? Мы хотели еще чувак упал с озера, его ударил. он упал, помните? Еще чуть-чуть, и у меня будет все не Я придумал. Блог. <сом> да. О. У нас будет блог. <сом> да. да. Ты же камеру не попал. Я думаю, ничего не будет, что Ну Не хотелось. Я сейчас стану, и папа Давайте поведем, как mm -hmm. я без прикольно Наконец-то я по-человечески зарядил прошку, потому что вчера можно было снять больше, но я чуть-чуть тупую, можно так сказать, и она просто раздавилась. В один момент я ей беру в руки, и его попытаюсь включить, а ничего не включается. Ладно, тихо с ним, оправдываться не буду, потому что вчерашний день был вчера. Все равно в одном блоге. Сегодня снимаю сегодня. Вот на пирс пришел. Стадик. В первый раз, когда Динамо Киев сюда приезжал, это еще был 29 год. Но есть отсюда. Я ходил на матч Динамо Киева и на этот стадион. Вот, вот, вот. А второй раз, уже 23 год. Я ходил на арену. Снял их только что по каким-нибудь горам, по какому гору, по какому-нибудь городу, Я просто уже... просто не снимал. А, кстати, райончик-то знакомый, потому что я тут живу. Прошлым летом. До осени, до сентября. Прикольно тут.